Это станок по выпуску пуговиц. Берем вот эту фигню. Как она называется, хер его знает. Вот вставили сюда. Сюда вот эту вставляем. Все должно быть равномерно. Потом берем вот сюда вот эту вставляем. Материал сперва нарезается. Такой. Надо посередине сюда. Так запихиваются. Так запихиваются равномерно. Все должно быть равномерно, чтобы все прилегало к пуговице. Потом берется вот это, вот сюда одевается сверху. Потом к станку подводим. Посередине она должна. Так прессуется. До конца, когда опускаем, надо ровно быстро так зажать, типа зажима. И пуговица она становится на равно. Одевается, короче, материал на пуговицу.